Добрый день, уважаемые зрители, с вами доктор Константин. Сегодня тема лекции рука следующая: сухой нейропродуктивный кашель. Пожалуйста, кому непонятно данное слово, анатомия вам в помощь, уважаемые зрители. Мы согласно восточной медицины читаем лекции. Но, конечно, мы касаемся и западной медицины, потому что больше человек воспитан в западной медицине, чем в восточной медицине. Восточной медицины он знает только поверхностно. Потому наша канал, вообще-то, он и дает людям пищу к размышлению, что помимо западной медицины существует восточная медицина. И диагностика 12 меридианов – это начало знакомства в восточной медицине. Почему мы сказали о диагностике 12 меридианов? Потому что при любом проявлении кашля, часто, нечасто, мы у взрослых и у детей, мы здесь сразу говорим, потому что наши лекции и для взрослых, и для детей, вообще-то для любого возраста не имеет ограничения. Сразу говорим, акупунктура не имеет ограничений. Потому нужно знать и понимать, что диагностика 12 меридианов всем в помощь, кто страдает сухим, частым кашлем, коротким кашлем. Вот и все. Он частый, но короткий кашель. Прежде всего, это что? Бронхолегочная система человека. Это кашель – это очищение дыхательных путей. Вообще-то это защитный рефлекс нашего с вами организма, и скажем кашлю спасибо отчасти. Но человек должен знать очаг, откуда происходит очаг кашля. Кашель может, мы говорили в наших лекциях частенько, нас мало кто понимает, но кто нужно, тут слышит нас. Вот частенько бывает кашляет сердце, кашляет печень, поджелудочная. Откуда эхо кашля происходит? Потому вы должны исследовать, прежде всего, уважаемый зритель, откуда начинается ваш кашель. Западная медицина говорит, это в кашле участвует гортань, бронхи, диафрагма, грудь, живот. Пожалуйста. Ну а вот что именно раздражает, либо откуда начинается кашель, вот западная медицина нам не говорит. А вот восточная именно говорит, что вы должны тонкость проявить, наблюдательность. А уж потом заявлять, что болит при кашле сердце, либо болит при кашле поджелудочная, отдает почему-то в левое подреберье, или почему-то желудок спазмируется при кашле. Откуда ни возьмись. А бронхи не участвуют в этом. Либо участвуют только из-за того, что желудок расширился и подпирает диафрагму. Диафрагма подпирает грудную клетку. Вследствие чего у человека одышка. Вот, пожалуйста, тут множество вариаций. Но мы читаем, еще раз говорю, что западную медицину. И частенько, часто кашель короткий возникает при гриппе, корь, ОРЗ, ОРВИ, коклюш и так далее. Перечислять очень можно много. Курильщики чаще всего страдают от короткого кашля. Он может быть сухим и не сухим, мы здесь не сказали. Итак, диагностика 12 меридианов нам в помощь. Почему ответ? Потому что множество меридианов контролируют грудную полость, органы дыхания и все то, что мы перечислили: гортань, бронхи, диафрагму, грудь, живот, сами легкие. Почему нам нужна диагностика? Отвечаем: внутренние каналы. Смотрите внимательно, как проходит внутренний канал толстого кишечника, внутренний канал почек, внутренний канал поджелудочной железы, внутренний канал печени, сердца, внутренний канал перикарда, тройной обогреватель, желудка, тонкого кишечника. Вот в каком состоянии эти меридианы? Мы уже 9 их назвали. В каком состоянии эти меридианы? Многие скажут, мы не знаем, может эти меридианы воспаляются. Тогда одну точку нужно что? Расслаблять, убирать энергию. Расслабительными различными практиками, что убирает ту энергию, которая что и порождает вот этот частый кашель сухой. Вот и все. Либо ослабел организм, слабый, нет рефлекса. В этих меридианах не течет энергия, она истощена. Человек полностью открытый перед той или иной болезнью. Вот здесь нужно, если слабые меридианы, сразу нужно восстанавливать их. Почему? Потому что организм на тонком уровне воспримет любую болезнь. Любая болезнь войдет в человека. И здесь нужно что? Укрепить тонкий мир, чтобы он укрепил физический мир. Данная точка уже 14 тонизируется. Спасибо за внимание.